Приветствую вас, дорогие зрители канала культурного центра Рухордо имени Чингиза Турюклуча Айтматова. Вы смотрите рубрику «Полезно, интересно и коротко». И сегодня с вами я, РКМ ГИД Рухордо 2017 года. Я вам расскажу о том, из скольких областей состоит Кыргызстан, сколько у нас городов, сел и районов. Если вы готовы записывать, то поехали! Всего в Кыргызстане 7 областей. Одна из них – это Баткенская область. Это самый молодой регион нашей страны, который находится на юго-западе Кыргызстана и граничит с Узбекистаном и Таджикистаном. Он был создан в 1999 году. В Средней Азии Баткенская область известна благодаря множеству видов абрикоса, среди которых даже есть вид абрикоса, который называется сникерс. Плоды этого абрикоса оставляют сушиться прямо на дереве, а после урожай собирают уже в виде кураги. Также на юго-западе располагается Джалалабадская область. Население Джалалабадской области составляет 1 миллион 119 тысяч человек. Он граничит с Узбекистаном, а также Таласской и Нарынской областями. Центральная Азия известна благодаря крупномасштабным орехоплодным лесам. Климат в Джалалабадской области более засушливый и жаркий, но благодаря нескольким ледникам в горах дает располагать достаточным количеством воды. Также на юге Кыргызстана располагается Орская область. Именно в Орской области проживает самое большое количество людей. Население данного региона составляет 1 миллион 210 тысяч человек. Орская область известна благодаря древнейшим находкам и постройкам. В основном все они были найдены в городе Ош. Город Ош является одним из древнейших городов Средней Азии. Орская область граничит с Узбекистаном, Таджикистаном, а также Китайской Народной Республикой. В центре Кыргызстана располагается Нарынская область. Это самый большой регион нашей страны. Она занимает долины и склоны гор внутреннего Тянь-Шаня. Население данного региона составляет 270 тысяч человек, что является самым низким показателем. Иссык-Кульская область. Именно про Иссык-Кульскую область когда-то писали и упоминали путешественники в своих записях. Именно в Иссык-Кульской области находится бесточное озеро Иссык-Куль, жемчужина нашей страны. Население данного региона составляет 470 тысяч человек. Иссык-Кульская область граничит с Казахстаном, а также Китайской Народной Республикой. Таласская область – это самый маленький регион нашей страны. Население данного региона составляет 450 тысяч человек. Принято считать его родиной великого героя эпоса «Манас». Таласская область занимает долины гор Алатау, а также Таласскую долину. Он граничит с Казахстаном, а также Нарынской и Чуйскими областями. Чуйская область – это самый промышленно и сельскохозяйственно развитый регион. Здесь проживают около 950 тысяч человек, и среди туристов он известен благодаря историческим местам, как Бурана, Ахпешим, Суяб и другие. Все вышеперечисленные 7 областей включают в себя 40 районов, а также 19 городов, из которых 2 города являются городами республиканского значения. Это город Бишкек и город Ош, а также 12 городов областного значения и 17 городов районного значения. А вы, дорогие гости, в каких областях побывали вы? Пишите ответы в комментариях. А мы пока что уже готовим новую информацию. Спасибо, что были с нами. Всего вам доброго!